Ребята, всем привет! Сегодня у меня такая проблема. Сегодня опять расскажу про эту проблему. Про стук двигателя Ford Focus. Вот, утро, 7:49. Завожу машину. Пока что звука никакого нету, стука двигателя. Ну и сейчас, кстати, тоже пока нету. Почему-то. Вот он начинает появляться. Немножко издали, как будто начинает появляться. Пришло время замены масла. Я вот заливаю. Я вам показывал в предыдущем видео. Кто не смотрел, смотрите. Подсказочку оставлю. Вот, в принципе, машина холодная. И немножко появился стук. Что мне как бы уже я уж привык, что у меня не стучит. Сейчас опять появился стук. Уже как-то не то. Ну, пришло, конечно, время менять масло. Было пробег 156. Ну, ладно, я там не сразу снял про это видео. Было 155 пробег. Сейчас уже пробег 163. На момент, когда я снимал видео, было 156. Еще экранчик что-то мозга компасирует. И вот. Сейчас слушаем звук. Ну, в принципе, не так сильный. А когда на улице похолодней, минус. Блин. А при минусе он стучит пожестче, так сказать. Поэтому непонятно, то ли дело в масле, то ли дело в чем. Не знаю. Вот, скорее всего, ресурс масла уже вышел, поэтому двигатель начал также подсокивать, как и в начале. Я даже не могу сказать. Кто разбирается, кто понимает, может, у кого тоже так же. Пишите все об этом в комментариях. Ребят, начал пересматривать видео. Короче, на всем протяжении видео вот такой звук, как будто двигатель стучит. Ну, реально, на всем протяжении видео как будто стучит. А на самом деле не так. Потому что вот я стоял, слушал, стука никакого нету. И потом он только, как заведешь, через секунд 30 начинает появляться. Такой не сильный, но стучок появляется. Ну вот, как-то так. А то сейчас начнете писать комментарии, типа, он у тебя и так стучит. Ну, на самом деле звук что-то передается не так. Вот. На этом все, в принципе. Уже еду. Ну, в принципе, пока что новости на этом все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пишите свои комментарии, как я говорил. И всем пока. Спасибо за просмотр.